Ну, про дверь. Не знаю, тут, кстати, ручка будет другая. Дверь уже традиционно в алюминиевой коробке. Вот, слушайте, ну это такой тренд, друзья мои. Сейчас все стараются ставить в алюминиевой коробке. И вот эту дверь, кстати, заказчик делал по своим размерам. Вот, заказывал у производителя на магнитной ленте. Вот, стекло прозрачное. Вот, ну, слушайте, с точки зрения практичности, алюминиевая коробка, это, безусловно, она гораздо дольше вам прослужит. Вот, вы один раз поставили и забыли про нее. Вот.